Всем привет, дорогие друзья! В этом видео вы узнаете, как построить вот такой довольно-таки незамысловатый камин, но его уникальность заключается в том, что он горит разными огнями. Если вы включите этот рычаг, то горит вот такой огонь. Если вы включите вот этот рычаг, то будет загораться вот такой огонь. Очень уникальный камин, которым вы сможете удивить ваших друзей. Итак, для создания углового камина нам понадобится соответствующий угол. В моем случае это будет вот такая вот пристройка. Первое, что я делаю, это ставлю липкий поршень с обеих сторон вот таким вот образом, как вы это видите. Сюда я ставлю вот такой блок, песок душ, потом ставлю низерак сюда, такой блок. После чего нам нужно раздатчик поставить. Ставим раздатчик таким вот образом, чтобы дырочкой оно смотрело вниз. После чего я беру вот такой вот блок и делаю такую небольшую декорацию внизу. Вы можете использовать свои блоки, какие вам нравятся, по-своему декорировать. В моем случае оно выглядит так. Потом здесь я ставлю стекло. Это будет окошко нашего камина. Так, давайте поставим это стекло. Вот таким вот образом оно выглядит. Сверху тоже проделываем такие декоративные манипуляции. Вот так. Давайте я сделаю день. Так вот это все будет выглядеть у нас, ребятки. Вот камин уже, заготовка камина у нас есть. Дальше нам нужно открыть раздатчик и поставить туда огнево. Вот таким вот образом ставим огнево. После чего делаем вот такой вот момент. Получился у нас такой классный камин. Потом, чтобы камин работал, нам нужно сзади сделать тоже кое-какие манипуляции. Для этого я возьму, опять же, бетон такой. Я его использовал для постройки этого угла. Здесь тоже мы разворачиваемся сзади и начинаем бетоном заделывать следующим образом. Здесь один, сюда, сюда и сюда. То же самое проделываем с другой стороны. Вот таким образом, как вы видите здесь на экране у себя. Потом вам нужно взять редстоун пыль. Да, все правильно. Берем редстоун пыль, наносим сюда, сюда. Тут то же самое делаем. Сюда, сюда и сюда. Проводим. Снимаем верхний слой. И тут продолжаем вот таким вот образом проводим. Вот так вот у нас должно это все выглядеть. После чего нужны рычаги в количестве 2 штук, которые мы установим вот здесь. Первый, второй блок. Ставим рычаг. Сюда один и сюда один. Ну вот и все. Готовый наш камин, который будет работать от 2 рычагов. Первый рычаг будет давать ему такой огонь. Второй рычаг будет давать ему вот такой огонь. Я думаю, это самый креативный и уникальный камин, который вы сможете построить у себя в вашем мире, креативе или даже выживании. Надеюсь, видео было полезное. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока и до встречи.